Всем привет! Меня зовут Марина, и вы на канале Russian Language Club, канале о русском языке и все, что с ним связано. В этом видео мы не будем говорить о русском языке, мы с вами будем путешествовать по России. А конкретно я покажу вам фрагменты семейного путешествия, в котором была я и моя семья. Мы путешествовали на юге России, были в городе Сочи. Я вам хочу показать фрагменты нашего путешествия, познакомить вас с городом Сочи. Итак, Сочи – это город на юге России, расположен на северо-восточном побережье Черного моря. Сочи – это город в Краснодарском крае, такой регион. Город уникален тем, что предлагает просто миллион возможностей для туристов. Это может быть город для туристов, которые любят просто полежать на море, полюбоваться морем. И может быть это город для туристов, которые любят активный отдых, любят заниматься спортом, катаются на лыжах, сноубордах, потому что с другой стороны города Сочи как раз находятся горы. Всевозможные пешие прогулки. В общем, Сочи – это и пляжный отдых, и горный отдых. И когда я говорю пляжный отдых, конечно, я имею в виду не только полежать, поваляться на пляже, но и яхтинг, путешествия на круизных лайнерах и так далее. А когда я говорю горный отдых, это не только горные лыжи, сноуборды, но и пешие прогулки в горах и альпинизм. В общем, Сочи – это круглогодичный курорт. И поэтому мы нисколько не расстроились, что были в Сочи именно в январе. Ну, во-первых, мы специально поехали в январе, потому что летом невероятное количество туристов. В январе их много, их по-прежнему много, но меньше, чем летом. Потому что в Сочи уже в мае приезжают пляжники, те, кто любит позагорать, покупаться. Мы же не те люди, которые любят валяться на море, мы любим много гулять, много смотреть, и поэтому для нас январь был идеальным. Температура в Сочи была где-то плюс 10, плюс 15 градусов. Конечно, нам не так идеально повезло с погодой, потому что 2 дня лили дожди, но мы не расстроились. Вместо того, чтобы остаться в Сочи, мы поехали в горы, на Красную Поляну и посмотрели на Роза Пик, посмотрели на сноубордистов, лыжников и вообще полюбовались Сочи, полюбовались природой с высоты птичьего полета. Несколько фактов о Сочи. Дата основания города Сочи – 1838 год. И, кстати, интересно, что изначально в Сочи отправляли как в ссылку, потому что в Сочи находилась тюрьма, это был район совсем не туристический, и здесь было очень много болот, и климат считался, что не такой уж он и полезный, лечебный, как сейчас. День города Сочи отмечается в последнюю субботу осени. Если вдруг вы соберетесь в Сочи, то имейте в виду, что где-то с начала июля по конец сентября с приезжих в Сочи собирается туристический сбор. Или можем его еще назвать курортный сбор. И он взимается с каждого туриста старше 18 лет. Думаю, что это важный факт, который необходимо знать. Мы были в январе, курортный сбор мы не платили. Ну что, смотрите фрагменты нашего путешествия по городу Сочи. Если у вас возникнут какие-то вопросы, то пишите их в комментариях. Постараюсь на все ваши вопросы ответить.
Вот и все. Подписывайтесь на канал Russian Language Club. Давайте учить русский язык вместе. И давайте вместе путешествовать по России. Подписывайтесь не только на YouTube канал, но и на RuLang Club в других социальных сетях. Пока-пока. До скорой встречи.